Давай. Давай, давай. Все. Открывай. Хватит. Все. Ему скажи, братуха, ей надо открыть дверь до сюда. Больше не надо открыть. Потому что, посмотри, здесь этот есть, который держит его, вот это. Видно? А в другом его нету. В другом нету, потому что его даже туда поставить невозможно. Потому что того сделали сваркой. Я тебе сейчас тебе сделаю видео там. Вот. Я не знаю, видно тебе? Я думаю, да, видно. Вот видишь, его сделали просто это. Его видно? Да, это сваркой сделали, поэтому туда даже, я не знаю, что можно поставить. Если, ну, посоветуемся, если что, потом же сделаем. Вот тебе видео отчет. Давай, братух.